Время 12 часов. Кошка собака разбудила. Кошка собака. Короче, моя шашлык остался, который я сегодня жарила. Отвали. Ты меня разбудила. Кто у нас первый тут? Угу. Я есть особо не хотела. Уснуть не могу, решила погрызть. На. Котец подрастает, хорошенькие такие уже, глазки пытаются открывать. Сегодня полностью шашлык делала сама. Начала цветы прибирать, многолетки. Вырубать этот гребаный клен ясенелистный, да. Ой, какая-то все-таки зараза. Присмотрел место для беседки. Ну. Отсюда мадам первый раз на улицу выбегала в этом году. Я тебе еще взяла. И я тебе сейчас. Сейчас. На. Ну иди. Упертая, настырная. Рядом с кроватью стоит стол. И на столе муж яблоки помыл. Положил в тарелку. Так она прошлась по этой тарелке, брякнула, я и проснулась. Зато просит как порядочная. Вы что, думаете, она ела? Все-таки мясо, курица. На огне. В каком бы маринаде не было, вкуснее всего. Целый бокс молодой крапивы набрала. С утра суп буду варить. Щи. Люблю хлебчики. Я люблю вот эти вот кончики, вот эти вот люблю. Сына положили с ковидом в больницу. Не хотели брать. Когда подтвердился ковид, отправляли на домашний стационар. Бегал, носился муж. Потому что не контактировать нельзя. Да и вообще, по большому счету, у нас в семье мало кому с кем можно контактировать. Мать сердечница, которая готовится на очередную операцию. У сестры обнаружили серьезное заболевание сердца. Дочка у нее прогулялась без куртки. Цепанула. Ой, ребят. Раиса Ивановна, бывшая свекровь.
от ковид чуть пластины свернула 50% поражения легких было, она до конца так и не отошла. А если его дома положить, я ему сразу сказала: все, ты мужик взрослый, заболел в больницу, жопа болит в больницу, башка болит в больницу, все, говорю. Сейчас будет маленький. Больных, говорю, у нас хронических людей много. Я говорю, лишний раз заражение никому не нужно. Не слушаешься, ходишь в футболке в больницу. Я настояла на больнице с принципа, оказалось, вот не зря. Может, он ковидом в легкой форме сейчас вот переболеет. Потому что он сейчас мне звонит из видеозвонка. Он все зашибись. У него не больничная палата, а курорт там. У многих людей ассоциация с инфекционкой, как в советском времени. Это когда в одной палате с педикулезом, цыганями, коклюшем, все в одной куче. Сейчас инфекционки сильно поменялись. А нам бы могло прилететь по полной программе. Кстати, сын у меня почему глухой? Меня на 4-м месяце беременности заразили тоже инфекционным заболеванием, краснухой. Так что и больницы как себя ведут? Они настолько привыкли, что мы все проблемы решаем сами. Детей всех лечим дома. Подтвердился ковид и выписывают домой, дома лечитесь. Может, там орал как резаный. Вы что, говорит, чокнутые, что ли? 2 года назад, говорит, под дулом пистолета тебя заставляли лечиться, ПЦР-тест сдавать. Ковид занесен в РФ в инфекционных тяжелых заболеваний. А теперь на тебе сами лечитесь. Мне говорит, давайте в инфекционку. Терапевт сразу оформила, отправила. Так что, дай бог, все нормально будет. И в школе тоже. Говорю, и мы соберите все вещи, мы сразу поедем в больницу. Ой, зачем в больницу? У него же обычный ОРВИ. Я говорю, а вы что, вы уже врачами стали? Но при этом, когда я сказала, что подтвердился ковид, этому же учителю разоралась: вот, Ваня меня заразил, вот если у меня будет ковид, то я... Я говорю, вы же сами орали все ОРВИ. Вы же сами настаивали, чтобы я в больницу его не везла. Что, говорю, вы мне орали? Забыли? Я говорю, если бы я не проявила инициативу, не отправила ребенка в больницу на обследование, вы бы знать не знали, чем, говорю, вы заболели. Просто получили бы массу осложнений, которые вылились бы где-нибудь там через год, через 2, через 3, знать бы не знали. А сегодня уже смотрю в группе школьной. Роспотребнадзор выявил у Ивана ковид. Так что если объявят карантин в школе, благодарите Демидова. Я обязана сообщить директору. Я говорю, конечно, сообщайте. Я говорю, я только за. О том, что подтвердился ковид, я сначала воспитательница сказала, потому что учительница до обеда и уходит, а воспитательница с ним. Должен лежать в изоляторе, а все в школе сердобольные. Вот постоянно встречаюсь с этим идиотизмом. Ой, ну жалко же. Он же глухой. Я говорю, так, блядь, учитесь за него. Идите лекарства ему покупайте. Но у него же мать на это есть. Я говорю, вот я и воспитываю так, как я считаю нужным.
Муж говорит: ой, вы что его на 3-й этаж отправили? Он один там не сможет. Ему, говорит, 18 лет, это мужик взрослый. Что он, говорит, не сможет? Прочитать табличку, что ли, говорит, не сможет? Какой там врач сидит? Вы что, говорит, несете вообще? Все такие сердобольные, все такие, блин, толерантные. Однако, что-то, говорю, к себе вы не возьмете, вы ему зарплату платить не будете за то, что он на диване будет лежать играть. Ой, а ты что, разве его на работу будешь отправлять? Я говорю, конечно, буду. Я говорю, а как он жить-то будет? Ну ты, я говорю, а если я сдохну? Вот начну рожать, блядь, и сдохну. И кто потом? Ты, говорю, что ли? И вот эти сердобольные, ну ему уже скучно в изоляторе. А изолятор, говорю, для чего придумали? Чтобы в любой момент выйти и развлекаться, что ли? Захочу на этом диванчике посижу, захочу на этом почихаю. Закрыли, говорю, блин, снаружи, и все. Пускай сидит в изоляторе, если болеешь. Ночные родители не всегда могут прилететь по первому требованию. Для этого изоляторы создали. Я, конечно, с учителем классным руководителем полностью согласна. Это халатность преступная. Вот это сердобольность, вот это вот благие намерения ведут дорогу. Вот потом, представляете, вот он со всеми контактировал. Есть дети, которые с эпилепсией, там, у кого-то ментальные расстройства, сердечные заболевания. И вот эти сердобольные, которые выпускают его, мы не можем ему говорить. Я говорю, знаете, почему не можете? Потому что много лет вы, ну ладно, ну ладно. Я говорю, если вот Наталья Алексеевна спуска не дает, я говорю, он даже не спорит. Идет и все. Я говорю, если я спуска не даю, поспорил, а все равно придется делать. Я говорю, на шею садится тем, кто дал садиться себе на шею. И так с любым человеком. Я говорю, то, что Наталья Алексеевна, я говорю, директору тоже об этом скажите. Иван контактировал с другими, не соблюдая режим изоляции благодаря сердобольным сотрудникам. Я за порог, Ваня из изолятора. Потом мы виноваты. Терапевт прямым текстом сказал: ковидом заболеть нереально. Им можно только заразиться. И, возможно, вы заразились в школе неделю-две тому назад. А то, что он в воскресенье в футболке пробежался, спровоцировало, активизировало его. Все зависит от иммунитета. Чуть иммунитет повынизился, все. Вирус активизировался. Постоянно меняются штаммы. Вы же, говорит, понимаете, что это не природного состава вируса? Я говорю, понимаю. Ну вот пожрали, теперь можно и поспать. Ужас. Сейчас опять подсчет калорий надо вести. Подруженцу меня увезли на скорой. Давление под 220, отеки. Как подушка за пару дней на 3 килограмма раздуваться начала. Ну, чипсы жрет, сидит человек. Двигаться не хочет. Я вот сегодня на участке напахалась. Ну, как сказать, напахалась. С учетом моего диванного режима жизни.
почти 6 часов провести на свежем воздухе. Тут посекатерила, тут попилила. Вот решила вот из спиленных вот этих ясенелистных стволов. У мужа циркулярка есть такая, которую напилю одинаковых столбиков. У меня есть обрезки ЛДСП, наклею и залью эпоксидкой. Вот у меня столик и 2 табурета. И я хочу прям в бетон влить, чтобы ножки были в бетоне, чтобы они не были передвижные, правда, вот как мини-беседка. Сначала стол сделаю, потом проведу туда электричество, там положил телефон на зарядку, чайник электрический поставил. Ну и чтобы, естественно, был под навесом, чтобы ни дождя, ничего не было. Со временем сделать полный навес. Ну, в идеале, конечно, пленочный. Пленки хоть бы хны. И вот решила, что я буду все-таки делать да никак не соображу, как эта херня называется. Парник. Маленький, с дугами. Туда зелень хочу посадить. Всякую редиску. Сразу после редиски базилик. Потому что базилик капризный, зараза. Ему тепло, прям тепло надо, тепло. Укроп. Еще хотела. И рукколу хотела, рукколу. Вот все это хочу в парник забабахать. В маленький. А сегодня рассаду тоже кучу всякой принесли, мне подарили. Вот сама пытаюсь рассаду выращивать. Все-таки, оказывается, все без подкормки уже не то время пришло. Это раньше можно было без подкормки, просто золой, коровиком. А сейчас нет, говорит, сейчас без фосфорных, без фосфатных вот этих вот подкормок. Что-то пытаться выращивать бесполезно. Если ты купил саженцы готовые, имей в виду, там их кормили, перекормили. Ну ладно, хотя бы знаешь, что туда насовал. Не синтетику какую-нибудь. Хотя уже все типа а-ля биоорганическое. Имеет химический характер. Вот, в общем, вот такая куча новостей. Буду здоровая. И приятных, и не очень. Будем надеяться на самое лучшее. Очень поменялось настроение от того, что просматриваем такие ролики, как 33 квадратных метра. Да ты что ты? Саженец винограда заколосился. Саженец розы проснулся. Ежевика проснулась, желтая малинка проснулась. Все по одному саженцу так накупила. Вот. У мужа нашла короткую арматуру, чтобы мне придется участок террасировать немножко, потому что вот цветы маргалетки, которые я насажала, смотрю, плывет рельеф, который был более четкий в прошлом году. Муж натаскал дешевого битого кирпича. Так что я потихоньку натаскаю. У меня там ступеньки поплыли. Так что работа у меня. Клен выкорчевывать, деревья наверх сажать, саженцы кустов по бокам сажать, изготавливать самодельный парник 2 метра вверх из стрейч-пленки. Хочу вот так сделать прямоугольный и стрейч-пленки нахерачить. Говорят, минимум 2 года стоит прекрасно. 1000 рублей в среднем обходится на 8×3. Хорошая стрейч-пленка. А верх можно выделать, забабахать этим укрывным материалом. Вот. Хорошая просматриваемость для солнца, все нормально. Вот. И один вот дугами. Для зелени, для всякой фигни-мигни. Сажать хочу перцы, помидоры, базилик обязательно, руккола, редиска, укроп, лук.
Лук хочу, сорокозубку. Он на зелень прям вообще. Я вот смотрю одного блогера, вообще крутяк. Ну и так по мелочи всякие шалфей, вот травы, многолетки травы. Ну и там участки, которые малодоступные, туда посадить многолетки цветы, чтобы туда будет не лазить. Затеррасировать их в этом году, прям заармировать, закрепить и сделать бордюрчики. То есть вот заармировать бутылками, еще чем-то заармировать сверху, с цементом одинаковые бордюрчики сбабахать, и все, и успокоиться. То есть малодоступные места, которые очень резкие склоны, их затеррасируют под многолетние цветы. Ирисы поперли. Я думала, у меня не выживут хризантемы. Из 6 3 выжили. Королевские кудри заколосились. А я еще листву собираю, думаю, ну все, звезда полная, весь, первая, вторая терраса вся пустая. Листья убираю, хоба, смотрю, колосятся, и кудри, и эти, и цветной лук колосится. Ну, слава тебе, Господи. Потому что синенькие такие стрелочки, я не знаю, как называются, у него такие широкие листочки, как у лука. Тоже смотрю, прям их издалека видно, что они растут. И вот внизу, хоть и тресни, не помню, что за цветы были. Вот, я хочу попробовать, чтобы розу посадить. Я покупала всяких подкормок универсальных. Так что буду стараться. Вот такие пироги с котятами, вот такие новости. Всем бобра. Да, кис? И чтобы они не грызли ваши плотины.